стучит. Так, стучит у нас под клапанной крышкой, да? Так, это значит, что у нас? Это у нас значит вот такая вот хрень там стоит. Такой вот мудачок маленький. Почему стучит? Так, смотрим. Вот. Блестит все. Тирануло. Это пару раз давление масла, если пропадает. Вот это заднее не дотягивает масло. И верхушку стирает чуть-чуть. И от этого появляется стук. Это так, может, кто не знает, почему стучит. Лазит, то делают одно дело. А на самом деле это вот эта хрень. Вон она аж сверкает. Потому что если взять ее вот так вот с этой стороны вот видать. Вот эта вот сторона вон она, коричневая. Вот и эта сторона вообще хорошо видать. Вот она у нас коричневая такая. А если мы ее вот переворачиваем, смотрим, то она у нас здесь вся сверкает. Так что следите за давлением масла.